...говаривать, когда много так людей ищут. Поверьте мне, я так же, как и вы, хочу, чтобы все было нормально. Я искренне говорю. Я всегда... Ну, подождите. Зачем провоцировать это Я действительно искренне это хочу. Если действительно... Я только пришел два дня. Если вы мне дадите время, я сделаю. Я готов... Подождите. Я готов... Готов с вами работать. Если... Сегодня будем сейчас... Пусть... Сейчас Ну, Я так же сам, как вы, меня не спрашивали. Поверьте мне, я искренне вам говорю, я не обманываю. Да, Донецкому народу я присягаю. Донецкому народу я присягаю. И поверьте, что я всегда вас уважал. Это правда. Но это от имени меня зависит. Если у вас есть требования, давайте пару человек зайдет, мы сядем. Спокойно обстановка, действительно. Так вот тоже мы ничего не решим. Я вам честно сказал, я присягаюсь вам. всем Давайте. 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 буду я ваши требования все донесу это правда мы сегодня звонить я, Еще гораздо больше, чем 10 человек. Правильно,